Вы бизнесмены не знаете, как сократить зарплату своим работникам? Выход есть. Можно заказать специально обученного пастора. А тот переубедит персонал отдавать десятую часть своего заработка, потому что так велит Бог. Наши журналисты посетили реальную службу адвентистов седьмого дня. И собственными глазами увидели, как легко зазомбировать целую массу народа, полностью опустошив их кошельки. Смотрим далее. Они несколько раз ждали конец света. Знай, сын человеческий, что видение относится к концу времени. Для этого даже оставили все имущество, и 22 апреля 1844 года собрались ждать приход Христа. Но он так и не явился. Несмотря на это, религия, которую называют веткой протестантизма, массово распространилась миром, и Украина не исключение. И тогда придет конец. Это уже урывок из проповеди адвентистов во Львове в наше время. Лишь на протяжении трех минут пастор несколько раз говорит, что десятую часть заработка нужно отдавать. Десятую часть, а в десять раз больше, тянется в левую. В в десятую часть, в десять раз больше все 10. Внешне кажется, что это обычная церковь. Заходим вовнутрь. Первое, что бросается в глаза, отсутствие икон. Вместо алтаря скрижали с десятью заповедями. Главная книга тоже Библия. Но проповедует ее пастор. Садаться, садаться того, чтобы... Сразу в Яблочко. Сегодня тут будут говорить о деньгах. Главное библейское учение, чтобы быть богатым, нужно помогать бедным, быть честным и молиться. Ну и последний принцип ⁇ отдавать деньги в храм. Более того, есть даже установленный процент пожертвований ⁇ десятая часть заработка. Тому що виявляється, це є пророцтво Слова Божого. Принесіть всі десятини. Действительно, принцип взноса на храм взят из Библии. Десятина це якби як традиційний податок на церкву, який був встановлений ще в Старому Завіті. Пастори ну, очень настойчиво переубіждають – десятина – необхідне условие для того, щоб розбагаті. Якщо б всі жителі Землі притримувалися цього принципу, у них би ніколи не було проблем з матеріальним забезпеченням. Объясняет, деньги, отданные на храм, используются для слова Господнего. На Говоря другими словами, на зарплату пасторам, литературу, строительство храма. За три минуты слово «десятина» прозвучало несколько раз. Частина, а десять раз больше, У Принесті всі десяти. Психології теж релігіозну тематику можна очень удачно ізувати, щоби маніпулювати людьми. Про маніпуляцію в чому вона полягає? Що людина сама має мати переконання, що певна поведінка чи певні ідеї її власні. Вони Якщо людині сказати плати хороші або навіть продавай будинок, людина ще така незазумбована, людина може їх лишити. Вони мені погрожували пекельними муками, вони мені погрожували, що я зостануся голий босий. Но мужчине все же удалось вибратися оттуда через полгода. Помогли родственники і врачі. Ліпше звертатися до психіатрів, до психологів. Вони у вас можуть. І фальсифілікації документів зробити, і не знати, що зробити, і вас довести до самогубства або до психлікальні, або до божевільні. Він розказує про що і що говорять на службах. Вони молилися за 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 Путіна. Вам сказати, як вони молилися, щоб Бог йому дав здоров'я, щоб Бог дав благословення. Треба молиться за духовное здоровье всех, и в том числе и Путина, и нашего президента Порошенко, потому что из духовного здоровья, походять у виды и другого здоровья, и здоровый глузд, и поразумение. Ответ достойный, что тут говорить. Пастор очень хороший оратор, но по ходу вопросов сознается нашим парням, которые в зоне АТО адвентисты действительно не помогают. На амуницию, на сброю мы не, не виділяємо кошти. Помагають, мол, только раненим. Чи це військові? Тобто їх лікування, їх підтримка, підтримка їх сімей. Чи це є мирні жителі, які постраждали? Кстати, на це і віддається часть денег, которые жертвують прихожані, Переубеждает пастор. А остальное, сколько считают нужным, оставляют в своих карманах, как зарплату на другие цели но рассказывает, сколько именно, не соглашается. И снова цитирует Библию. Відносно суммы, понимаете, тут есть принцип, про который сказано в Священном Писании, «Нехай твоя правая рука не знает, что делает левая рука». Поэтому даже сами члены этой церкви не спрашивают, а сколько саме мы пожертвовали. Что ж, пастор убегает от ответа, но мы пойдем дальше. Перевоплощаемся в предпринимателей и пробуем в прямом смысле слова купить службу за деньги. Щось коштує, чи це потім пожертви? Ні, нічого не буде коштувати. Буде пожертва, якщо це з вашої сторони буде така вже там. Розговарюємо з охранником. Он теж адвентіст. Намікаємо, хотім переубедити своїх подчиненних віддавати десятую часть зарплати. Коли прийшов там, допустим, скільки це було 12 років назад, зразу і не розумів, цього, я це внося року. Ну то есть, жадність була. Я дуже надстигнути себе. а зараз легко я більше даю. Больше, чем десятину вы Я даю десятину и еще приношение. Чтобы переубедить людей отдавать деньги, нужны очень большие умения. Но сейчас все пасторы поехали на международный съезд, а меня ведут в казначейство. Вони отримують високі зарплати, бо ми працюємо там з європейцями, та програмісти, це переважно європейці замовляють наших спеціалістів. І от я чула таке, що є ну тобто що десятину треба віддавати для того, щоб так, от я б можливо якщо б, наприклад, вони на це пішли, то я б могла ті гроші потім використовувати для благодійництва. Ми можемо вам запропонувати людину, як mm -hmm. так. так. Ну, просто подумайте, у нас есть служители тут в Киеве. Нам верят на слово, что деньги будем собирать не для своих корыстных целей, а на благотворительность. А мы настаиваем дальше. Нужен такой человек, который умеет убеждать добровольно отдавать деньги. Чтобы это был такой пастор, который бы смог ну, переконать, да, чтобы люди нормально отреагировали. Ну, я думаю, мы, мы порадуемся, и у нас есть. есть, есть. В итоге за службу договорились. К слову, нам пообещали провести ее бесплатно, так как главное, чтобы членов организации ставало все больше.